споем, больше петь не будем, но обязательно это надо сделать в нашем городе и очень по простой причине. Я крайне испытываю сожаление, огромное сожаление в связи с тем, что именно город Санкт-Петербург стал одиозной причиной одного, ну, вернее, одиозным событием, как причиной одного одиозного события, а именно. Я считаю, что концерты музыкальной группы можно отменять только по причине, например, болезни, скажем, кого-то из группы, как у нас это бывало, либо по причине, там, скажем, не знаю, ну, не популярная группа, не продались билеты, там, ну, бывает, организаторы там, да, налажали. В общем, есть такие моменты музыкальные, по которым этот концерт отменять можно. Или, я не знаю, в городе произошел ядерная катастрофа, взрыв. Но если концерт группы отменяется по причинам, не связанным никак с музыкой, и вообще не связано никак с тем, что происходит во время концерта, я считаю, что какова бы ни была позиция музыкантов этой группы, поддерживаешь ты ее или не поддерживаешь, это не имеет отношения к музыке, которую они играют. Если это не нацисты, если это не группа, которая на сцене, что она такое говорит? А если группа поет о любви, о нежности, о ненависти, в том числе и о любви к своей родине, эта группа имеет право выступать там, где она хочет. Вы себе только представьте, есть у группы Animal Jazz песня «Снова зимний ветер над Невой уносит свои следы», понимаете? И нам за эту песню запретят выступать в Харькове, скажем. Просто потому, что там упоминается Нева, там, не знаю, что я еще могу упомянуть, Москву, да, Питер. Это до свидания. Мы, Animal Jazz, каждый из нас, музыканты, стоящих на сцене, и тех, кто за сценой с нами, мы аполитичны. Я вам честно скажу. Но нам хочется играть концерты, и нам хочется, чтобы нашим братьям-музыкантам давали играть концерты. Вот и все. Все ясно, со мною теперь и назавжди, без номер иди в любви. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, я навеюсь, и я навеюсь, и вина. Хочешь из него? Кто тебе, ты взял на мое життя и довитала? Кто тебе, ты выпила мой уход и пьяною впала? Твои очи кричат, хочет пленей и будь за собою. Кто тебе и чем бы не была ты? Я не зумів зупинити тебе себе сьогодні татує собою без тебе собою, як інша ж на себе. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, я налію собі, я налію тобі вина. Хочеш із мене? Хто ти є?
самого решится. И не видала, кто тебе пила мою кровь, и пьяною впала. Твои очи кличут, хочут мене, ведуть за собою, кто ты и чем мене была ты. Я не сам себе спою, я не сам себе спою, я не сам себе спою, я не сам себе спою. Кто тебе и чем меня была ты?